Как ты подойдешь к нему? Да ну ваш дюб, нифига не могу я дюбнуть на этом сервере. А ты Заберите. а ты давно А дюпал потому что, последний раз? не. Я дюпал 10, ну сколько тогда, клонов 5 сделал Просто помочь. на тот момент. Правильно, Знаете, смотри. заберите. Не. Просто баг тут один есть. Быстро заходит или лагает, виснет на загрузке. О, Зак, я как-то договорился, он за тобой чеш. Знаете, забирайте, я ваше все скидываю. Кто там что? Блин. У меня трахи желтая, надо купить. Кто что мне давал, забирайте. Опа. Где? Изирать. Сейчас попью На быстро. первом этаже вот я стреляю. О, Ложись, да. Зелененький, я не знаю. Да выключи, пожалуйста, музыку, а? Хватит. Нормально, Да, нормально. нормально, Дайте мне нормально. немножко понять, у кого забирать на первом этаже чего. чего тебе это? Тебе я ничего не сделал, иди А, отсюда. Спасибо. Пошли. Да не сделал, не получилось клона сделать. Могу еще раз выйти 5 минут, Да если ладно, подождете. Блядь. Антоха, А, я тебе сейчас в лоб сам стрельну, хочешь? заберите чья бандана. Бандану забрали? Я забрал. Вот, заберите 75 патронов. Кого я брал? У Игоря брал. Так, теперь нужно выработать стратегию, как друг друга не перебивать. Предложить свою информацию. Раздеться всем. Ага. Игорь, ты тут? Все, идем? На, забери свои 75 патронов. Ты не забрал. Блять. Че? Бежала, и она у меня исчезла, блин. Подобрал. Нахрена? Дэн, ты заметил, что деревья подсвечиваются? Да. Только ты заново будем. Давайте. Ты как стреляешь? В смысле из спины? Ты чуть Да? нас всех не перебил, Да как я... Блин, я сам в потолок ее направляю. А вот так Ага. куда нас стрелять будет? Главное угол не проебать. Вперед сейчас стрелять будет. Слушай, не надо. Ты не потерялся, Зак? Я... А вот так. А ты в ложь и выложь ее, всё. Ну Ты куда на стрелять? 75. Получилось дюпнуть или нет? Не, Тим. Ой. Давай. Че, стрелять? Миш, вот выкинул, вот выкинул. Лежу, отдай. лежу. Мой повтор пробежал, блядь, мимо меня. Так, плюс Ё- 1 на сервере. Фу, блядь, напугали. Ты меньше стреляй, а?